еще круче даже ему стоять. Всем привет! Воду Привет. в деревне нужно всем, а помогать никто не хочет. Да. Звонят чуть ли не Путину, что воды нету, никто не делает. 20 литров солярки нашли, чуть заехали и кончилось оно. Ну, мы тут буксовали долго, конечно. Ты расскажи, что порыв здесь. Тут видно, что порыв. Сняла ямку. А? Да, сняла. Люди жалуются везде, все им должны сделать что-то. А чтобы привезти, сказать, вот вам 5 литров солярки, сделайте, пожалуйста, воду. Хотя бы с дома по 5 литров собрать. Хренушки. Вот один у нас хороший человек, Евгений Николаевич Ветров, который все время выручает нас. Что, поехали? Поехали. Поехал к Ветрову. А канистры здесь? Что, он завестись не заведется?